single day I'm gonna make something great. That's my way. Every single... Вот так выглядит Россия зимой. Приветствую, друзья мои! Приехали мы на объект очередной, и сегодня познакомлю вас с очень красивой топкой. И не только с топкой. Сегодня я вас познакомлю с необычным камином и познакомлю с человеком, который этот камин курировал и воплощал. Зовут его Роман. Он не успел постричься, извиняется, вот, а я не успел побриться. Он не успел побриться. Да, я не успел побриться. Привет, Рома. Приветствую, Степан. Компания Airkamin, очень рекомендую. Давай смотреть, что мы сделали. Это деревянный дом, уже такой на этапе почти сдачи. Ну, сюда-то мы вышли так буквально пару минут померзнуть и посмотреть на трубу, что дымоход уже хорошо так знакомый нам, компании Шидель, Перметр. Почему выбрал Перметр? Потому что нужен был черный крашеный дымоход. В общем-то, смысла искать что-то другое не было. Хорошо заизолированный, достаточно тонкая, но при этом эффективная изоляция, чтобы не было каких-то увеличений допустимых размеров. Проход был достаточно сложный, потому что там увидите внутри прижато к балке. В общем-то, все указывало на него. На то, что надо его. Нечего и... Да я бы тоже его ставил. Вообще последнее время Перметр это, ну, такое, знаете, решение становится очевидным, потому что когда перебираешь много различных вариантов и просчитываешь, если не скатываться там совсем в какие-то дешевые неуместные там вещи, которые там на несколько лет устанавливаются, то, как ни странно, вроде дымоход немецкий, да, становится дешевле иногда, чем отечественный. Так, весь участок вам показывать не буду, увидимся уже возле камина. Друзья мои, вот этот камин. Да, вот в этом доме такое вот необычное чудо стоит. По поводу топки. Кто следит за видео, видел недавно печку этого же производителя. Производитель называется Райс. Ну вот есть такая интересная каминная топка. Давно была идея у нас, и вот ее, слава богу, наконец-то один из наших партнеров ее реализовал. Сделать камин без высоченного короба, но в то же время не печь камин, а где будет установлена такая полноценная топка. Ну и видите, здесь такая плита. Да, сюда можно как это сесть, лечь, можно кота пригласить. К слову, если в доме будет кот, обязательно будет здесь сидеть, я вот прям уверен. Греться. Да, будет греться. Надо обратить внимание, что ты держишь руку, да? Да, я держу руку, и сейчас объясню, в чем дело. Значит, эта облицовка сделана полностью из металла. Сделана, естественно, под заказ. Это не серийное изделие. Сам же рисовал их, да? Ну да. Это идея архитекторов, дизайнеров, заказчика. Ну, в общем-то, тот случай, когда все сошлось, да, и все совпало. Но если бы здесь был просто металл, то он, скорее всего, бы прогревался довольно сильно, и от него бы фанило тепло, возможно, даже такой немножко лишний жар. Но в данном случае использовали плиты силикат кальция и изолировали этими плитами все пространство внутри.
и сверху верхняя плита, и вот эти боковые. Давай я, наверное, покажу, потому что 100% каминщикам, ну, и около каминной темы людям будет интересно. Значит, вот каминная решетка, отсюда выходит горячий воздух, ну, здесь жар такой довольно приличный. И сзади там не видно, да, к сожалению, не покажу, но на задней стенке внизу тоже стоит решетка, и таким образом происходит циркуляция. Топка Райс 700, она не имеет дымосборника, и в Скандинавии популярны такого рода камины, они называются кассетами. И какое-то время назад стали активно этими кассетами оснащать старые открытые камины. Так и появилась идея, чтобы у топки не было высокого дымосборника, а ее можно было просто вставить в существующий открытый камин. Ну, единственное, что только подключить немножко. И для этих топок, в принципе, можно не использовать конвекционные решетки, потому что конвекция происходит через рамки. Ну, такое часто случается. Вот. Ну, в данном случае сделали конвекционный короб, и он, в общем, этот камин, по паспорту он где-то 7-8 киловатт, он способен отопить весь этот дом. Здесь квадратов, если я не ошибаюсь, 200-250, наверное, да? Около того. Дом из клееного бруса. Давайте что еще посмотрим. Ну, дымоход, да, тот, о котором мы с вами уже говорили, это Шидель Перметр. Очень надежная изоляция у него. Здесь внутри используется вата каолиновая. Она не слеживается, не скатывается, не сваливается, не сыпется. То есть этот дымоход такой серьезный, долговечный. Здесь, так как дом деревянный, то крепление к стене мы делать не можем, потому что деревянные дома, они живые, они могут немножко оседать, то есть имеют некоторую подвижность. Соответственно, жестко фиксировать дымоход к стене нет возможности. Но для того, чтобы конструкция дымохода была жесткой, Шидель предлагает использовать, ну, такие хомуты. Да, ну и таким образом дымоход, в общем-то, он не свалится никому на голову, будет стоять. Ну и потом, видите, цвет отлично подходит к цвету облицовки. Ром, очень круто, вот прям супер. Я думаю, что, да, что понравится зрителям. Смотрите, сбоку сделаны банкетки. Сделаны они из бетона, это модная тема уже, там, не знаю, 3-5 лет. Я знаю, что и мебель часто отливают из бетона, и какие-то столешницы под телевизор. Ну вот, остался этот модный элемент, решили его здесь использовать. Бетон, и сверху положили щит. Это или сосна, или ель срощенная. Мне сейчас тут сложно сказать. Я, откровенно говоря, не знаю, будет покрываться чем-то. Или, может быть, так и останется. Да, зазор здесь есть, но вот тут я держу руку. Тут не просто тепло, здесь вот прям холодная облицовка. Несколько часов назад приехали сюда, в этот дом. Днем в этом поселке не было электричества, и ночью, ну, то есть дом был такой, настывший. Но облицовка вот в этой части не прогревается. Суперизол здесь используется 5-сантиметровый для верности. Здесь тоже, видите, воздушный зазор. Ну и рядышком сделана дровница, удобная и довольно функциональная. Прямо перед топкой мраморный лист. Мрамор называется Империадор Дарк. Это такое популярное решение. Других, наверное, коричневых камней. Есть варианты, но просто... Но он такой. Что он очень хорошо подходит к паркету, мебели. Ну, то есть, в принципе, сочеталось, и смысла искать что-то еще не было.
Присаживайся, буду про топку рассказывать. Так, видно там? Да, посидим, погреемся. Видно? Хорошо? Ну, отлично. Итак, камин топка Райс, закладка уже не первая, здесь как раз есть слой угля, он уже образовался. Сделана топка из вермикулита, она умеренной мощности, она требует самый минимум дров, у нее постоянно чистое стекло, у нее чистая светлая топочная камера. Ну вот, смотрите, 2 часа работает камин. Абсолютно прозрачное стекло, очень сильный жар, поэтому я так щурюсь, уж извините. Ну вот для того, чтобы показать вам, как топка реагирует на регулировки, давайте на угольки положим поленце свеженькое и дождемся, пока оно схватится. 700 это, ну, в названии топки Райс 700 это ширина стекла. И я много очень внимания уделяю там размерности топок, их подбору для дома. Ну и вот тут порядка 50, наверное, 70 даже квадратов вместе с кухней общее пространство. Здесь второй свет. И здесь от камина чувствуется просто очень-очень-очень такое серьезное тепло. У меня был недавно случай, тоже выбирали в деревянный дом топку, и заказчик думал, что ему нужна топка метр по ширине, 3 стекла, и что она должна быть просто гигантская. Но вот на самом деле заказчики только что убедились, что ну, выбрали, наверное, оптимальный размер топки. Здесь действительно тепло. Бывает эта топка в модификации, когда вместо вот этой вот стальной рамки она полностью стеклянная. Это такой ультрасовременный стиль. Но здесь не было такой задачи, здесь как раз надо было согласовать вот эту стальную облицовку и вот с этой стальной рамкой. Схватилась поленце. И давайте перекроем подачу воздуха. Огонь начинает затухать, и сзади, на задней стенке появляются такие еле-еле-еле всполохи. Вообще интересная история. Значит, Райс, когда настраивает топки, он не дает вам, ну, возможности крайних положений. Они рассчитывают регулировки таким образом, чтобы вы в любом случае, чтобы вы не выбрали, какое бы положение не выбрали, топка все равно будет работать первое в эффективном режиме, и второе, топка должна работать обязательно чисто. Значит, при розжиге вы открываете полностью подачу воздуха, снизу идет очень мощный подсос, ну, поддут, точнее, под дрова, идет мощная подача воздуха сверху, и идет мощная подача воздуха вот здесь на дожик. Вот, видите, она мгновенно разгорается. И если нам нужно огонь отрегулировать, оп. Очень яркий, даже непонятно, отображается или нет. Так как отсюда сейчас видно хорошо? Да, наверное, потому что начало бликовать, очень много яркости. Нет, тогда надо Я сейчас выставлю в среднее положение, мы не будем там разжигать на максимум. Но речь идет о чем? Производитель пришел к тому, что пользователю надо оставить выбор немножко ограниченный. То есть не дать возможности, ну, во-первых, топку перетопить, потому что даже на крайних открытых положениях топка не в состоянии
прогнать через себя такое количество воздуха, чтобы перегреться или там, перегреть дымоход. То есть это ну, почти недостижимо. Есть среднее положение. Это положение, в котором топка будет использоваться большую часть времени. Вот, и заказчику, в принципе, ну, ни о чем думать не нужно. Если камин будет работать там, в течение нескольких часов, то для начала открывается полностью подача воздуха, потом на угли вы укладываете там одно единственное полено, и оно у вас вот настолько ярко горит и работает. И когда уже образуется слой угля, вы приходите и просто кладете еще одно полено где-то минут через 40, через 50. То есть вот на этой вязанке дров, как я и раньше на других объектах показывал, вы можете, в принципе, тут все выходные этот камин может работать. Больше? Сколько мы полежек сейчас сожгли? Ну, сейчас, наверное, 5, 4 или 5. Но мы здесь... 2 часа. Да, 2 часа, но надо учитывать, что при розжиге мы мало того, что открываем нижнюю подачу на максимуме, у нас еще и дверца приоткрыта, там остается небольшая щель. Первые где-то, наверное, полчаса, пока, ну, пока схватятся активно поленья. Ну и есть минимальный режим, это когда огонь будет гореть совсем медленно, у него будет такой специфический интересный рисунок, но при этом у этой топки будет все равно стекло оставаться долго чистым. Я видел, что производители увлекаются вот этим эффектом там, герметичности, когда огонь буквально тухнет, ну натурально тухнет. Вот. И есть там некоторый побочный эффект. Во-первых, перекрыть подачу воздуха ну, нельзя, не то что нежелательно, нельзя, потому что из дров выходят газы, которые должны ну, сгореть. И в итоге, если скапливается большое количество газов в топке, им нужно куда-то выйти, и происходит такой взрыв, выбух. Есть на русском языке такое слово «выбух»? Нет, есть всполох. Всполох, да? Да. Происходит такой мощный всполох пламени, настолько мощный, что дым выбрасывается там через стекла. Да, мы остановились на том, что топку нельзя делать полностью герметичной, потому что бывают такие случаи, когда взрываются газы и вылетают из-под стекол. Вот. Ну, в данном случае производитель ну, понимает проблему вот, и ну, не допускает. О чем это говорит? Что даже если вы закроете полностью подачу воздуха, ну точнее полностью закроете регулировку, поставите на минимум, топка все равно будет продолжать работать и гореть. Для регулировки ну, совершенно естественно не нужен никакой шибер, но здесь видите вот эту ручку, шибер установлен. Установлен он по другой причине, здесь нужно перекрывать дымоход уже после того, как топка прогорела. Ром, делали здесь подвод воздуха внешний? Внешнего нет. Нет, внешнего подвода воздуха здесь не делали, но спрашивают, когда делать или не делать подвод воздуха извне. Да, сейчас мы подкинули еще раз 2 полежка свежих. Очень яркий огонь, и поэтому, кажется, там, наверное, засвечивает всю матрицу. Для того, чтобы увидеть там игру пламени, надо, естественно, да, перекрывать воздух.
Фантастика. Смотрите, это не я говорю, что фантастика, это голос за кадром. Ну, все так сказали. В этом мнении. Мы здесь, пока здесь была пауза, обсуждали выбор топки и что сколько стоит. Вот, потому что есть топки в 2 раза дешевле, есть топки в 2 раза дороже. И ну, мы знаем, как каминщики там, могут знать около 500, не знаю, до 1000 моделей топок, и в этом во всем нужно разбираться. Не должно быть такого, что вы пришли, там есть 1, 2, 3 топки, и вот они самые лучшие. Это, у меня такая ситуация, подходит, а такая, и туда подходит. Но нет, это не так. То есть топка, которая установлена здесь, в этом доме, это очень взвешенный выбор и по пропорциям, и по стилистике, и по самой конструкции камина. Это, Ром, я все тебя хвалю. Если, да, если камин понравится, то обращайтесь. Ну и дам, естественно, ссылку на твой сайт. Есть же сайт, да? Да, есть классный сайт. Все посмотрите снизу. Друзья мои, за выбором камина, за консультацией с любыми вопросами вот в этой интереснейшей тематике, обращайтесь, будем с вами беседовать, подбирать, рисовать, строить и будем получать удовольствие вместе с вами. Всем счастливо, пока. Степан знает. Пока-пока.